В ночном саду под гроздью зреющего манго Максимилиан танцует то, что станет танго. День возвращается подобием бумеранга. Температура, как под мышкой, 36. Мелькает белая жилетная подкладка. Мулатка тает от любви, как шоколад. В мужском объятии посапывая сладко. Где надо гладко, где надо шерсть. А в тишине под сенью девственного леса Хуарес действует, как двигатель прогресса. Забывшим начисто, как выглядят два песо, пионом новый винтов не выдает. Затворы клацают, расчерчены на клетке. Хуарес ведомости делает отметки. И попугай весьма тропической расцветки сидит на ветке и вот так поет. Презренье к ближнему у нюхающих розы, пускай не лучше, но честней гражданской позы. И то и это вызывает кровь и слезы. Тем более в тропиках у нас, где смерть, увы, распространяется, как мухами, зараза. Или как в кафе удачно брошенная фраза. И где у черепа в кустах всегда три глаза. И в каждом пышный пучок.